Чуешь наш рок, крок. крак. Сялин он лишь герок, крак, крак. И дай ему рано и шли уже Солнце хлещит, как, как миг, как миг. и идут. Только мы, И начнем. И мы каждый день, Что каждый день зародил, что каждый Всех бо мы все знаем. знаем, все знаем, все знаем солнце в экранном стол. Хай пропаде на виге личник, шорно та. Экран хайсяе. Ну, и хайсяе, да. До экрану тебе дуже просимо. Дуже просимо. Три сны без долго носики. Без нас. Да, куриха бы эти пьёны пошёл. Ай-яй-яй-яй. Живет, телебен, телебачення Довгоносики ждуть на побачення Це побачення тут Називається шоу До екрану тебе дуже просину. Свісуний би був без довго носиків. Поїхав да, би, ти б його не знайшов, не знайшов. Хай живе телебель, телебачення. Живе, довгоносики ждуть на побачення. Це побачення тут називається шоу. Не на наше шоу. Отак. От Ба -ба Выступай, индийский йог! по по призванию, смертельный номер за одну конфету, шарик может стоять целый день на улове. Поехали! <связь> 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 Сьогодні, в Льогрямі я в цвітущем кімоно. Екзотика на грані фантастики. Нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона. Новини від Шандоровича. Життя замечательних людей і як отлічить людожера від от спонсора. Добрий вечір! Починаємо наряд. Mm. Итак, сегодня нам с вами предстоит большой вклад грошей в мою кишеню, <свят> в нашу программу. <свят> То есть я хотел бы сегодня реформировать нашу ментальность. Ой, кто сказал? <свят> Ты что? Что при маленьком? Сьогодні Європейська Європа нікого не цікавить, правильно? Тому що треба екзотики, треба, щоб цікавились якимсь екзотичним востоком. А що у в нас? В нас всі славяні і один тільки шлягір негер. бо в нього чорна душа. Грязу нема на чому понравіться, і злітель починає скучати і прислушуватися. Що? Що вони там говорять через ротик? Це ж на самої слабої місто. Тому треба уцілить форму. О! А щоб усилить одержання, потрібно мати чехова! Що чехом? Чехи тільки люстри роблять! Фу, ти що не знаєш? Не гругайтесь, не треба! не битися, хлопці! Мир! Тому що екзотика нас спосять. Ну, наприклад. Японія. Тобто повернемось до стриму сходящо сонця остатками свого заходящого разу. Приходи, представни на екран ведучий у кімоно і зразу робить собі гарякі тупим паке. І після цього може нести що завгодно, ми об'яснім. Не волнуйтесь, это бредит контуженный самурай. А потом будет великое японское экономическое чудо. Выйди, эй, и сделай гейшу. Это очень экономично, потому что дешево. А потом будет великая чайная церемония с плюшками и поклонами. То есть все будут брать чай и плюхать в пик один другому и кланяться, кланяться. А если это Индия? Индия! А на тысячи чудес и двух тысяч долларов! Только за эти деньги можно туда доехать, но мы туда не поедем, мы Здесь сделаем храм с на Или из поверной Будды, а также повесим кругом в тюрбана. Да-да-да-да-да, всех зараз интересует индийская философия про пегемотию

Це треба зробити пересілення душ. О, підеш у душ і втопишся. На ага! це мало. Треба ще, щоб був якийсь кисміш, тобто ізюмінка. А ага! ага! буде страшна картинка. Ага! Дікошиття. О! Середі помпасів по пасців до різних там пилісосів. Тобто буде природа! Ой зараз так модно ходити назад у природу, щоб там гадять. А щоб ви проникли, красотою той конев'єчного життя, я запросив до нас по культурному обміну австралійського людовера. Він такий культурний, в нього навіть на комп'ютері скальп висить. Я, значить, позвонив по тому тему. І він задвинув такий дикий гонуряр, що я подумав спершу, що попав до Йосіпа Кобзона. А порядок буде такий. Перші приходи спонсор і дає гроші. Ми гроші беремо і тут приходить людожер. і красиво під музику на очах тисячі глядачів зжирає нашого спонсора. Ну він же сам просив, щоб була запоминающаяся реклама. Так от, спонсор жадіна говядина грошей ще не дав, тому людожера тримати на мотузуці. Понятно? Але зав'яжіть красивого бантика. Все таки іностранець. Ось вот такі плани нагородив я вам на сьогодні, бо вам же бракує творчої галюцинації. Понятно? І щоб і зараз через хвилину всі були на робочих місцях, бо я вам точно гімлеського хребта приламаю однім бумерянгом? Що то мене всі кинули? Навіть бумеранг не повернувся. приготувалися! Починаємо! Ти що? Не трогай кнопочки! Починаємо волноваться! Спонсор до сих пор не прийшов! Інтересно, а у спонсора ноги є? Ти що, іспугався? Спонсора ніколи не бачив! Здравствуйте, комітет повстречі пішов! Браво! Браво! Что-то это очень подозрительный спонсор. Что-то кто-то у нас дурак. Это спонсор Демократ. Он замаскувался под грязно рабочего, чтобы не отрываться от народа. Ух ты, мобильный факт со спонсора пришел. Сообщает, что в пап курт шлягерит. Продолжаем шоу. Ой! О, что творился. А правильно, я же работаю по школе Соломандры. То избавляюсь от своих неприятностей по мере их поступления. Добрый вечер! Починаем шоу Довгого Сегодня у нас будет много интересного, интересного. Мы выставим в окно у чтобы получить информацию. А я А я я какой-то? А я я я Табо ебаль, табо ебаль, табо ебаль, табо ебаль, табо ебаль, Зараз вы побачите сериал про непотопляемого сыщика Шерлока Холмса и его экзотичного друга доктора Уассона. Эй! Починаем сериал! Какая сырость, Макс! Я все время зяб, но вы знаете, что это значит? Наверное, то, что вы зябликов! Нет, я протестант! Это значит, что вы сейчас разожде камин. И нас окутает уют. Мы сядем в кресло. Пап, так почему вы до сих пор не разожгли камин? А чем же я его разожгу, Холм? Спички же все утонули? Не беспокойтесь, у меня есть хремень. <звы> Порох отсырел! Ладно, надо все брать в свои руки. Особенно вас. вокруг нас гибнут люди. Это не можно удержаться от слез. Не волнуйтесь, мы скоро вас А зачем вы меня ударили, Хоп? Возмутительно живучий доктор. Как зачем? Вы видите, у меня нет гонга. Я подал сигнал к обеду. Вы же джентльмен, Ватсон. Кстати, вы не пробовали фаршированного доктора с яблоками? Нет? Скоро попробуйте. А что изменилось, Матсон? Англия тоже остров, а мы, англичане, на острове чувствуем себя как дома. О, да, кстати, остров без парламента все равно, что английский гимн без баяна. Мы должны сделать выбор. Итак, Матсон, вы за меня голосуете? Конечно, Холмс. Я за вас тоже. Поздравляю с избранием в парламент. Вы будете левый, я как всегда правый. Итак, начнем дебаты. <связать> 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 Прекрасно, Ватсон, у вас талант политика. Что это было, холм? Это упал уровень жизни. Ватсон. А? Я разорен! На острове нет преступности! Я самый великий сыщик в мире безработный! Все! Я завтра знаете, что делаю! Я устрою демонстрацию перед парламентом, потому что во всем виноваты вы левые! Нет, Холмс! Вы правые! Ай! Что? Нет, левые! А -а -а. Только вы можете меня спасти, Ватсон! Станьте преступником! И, Хольф, я не могу! Я не могу! Я не справлюсь! Справитесь, Ватсон! Вы же левый доктор, а это уже двойное преступление! Я вас прошу, спасите меня, Ватсон! Ну, хорошо, хорошо, Холмс. А что я должен делать? Как что? Скрываться, прятаться? Вы что, не видите, что я вас почти уже настиг? А куда прятаться? Хоф! Ватсон, у вас что, есть богатый выбор? А ну-ка немедленно в кабин! Я уже близко! Постарайтесь уйти из границу! будет готов минут через двадцать. А! Ху! а где у нас охранитель? Батсон! Вы опять все испортили! А мне придется все исправлять! Держите! Это не вы потеряли 10 шиллингов! Я! Я всегда говорил, что только мы правые можем накормить народ! Нет, Хофф! Без нас левых у вас все равно ничего бы не получилось. Ерунда, Ватсон! Вы левые можете только обещать, а сами никогда не прожаривайтесь с двух сторон. Только слева. Видите, ты столько слева. Щекут, похол! якийсь театр мильної опери. <рес> <рес> я трохтельно, я весь обсміявся. <рес> а де Дай Дайте но я його поцілую. А давасом. <рес> Ай, який то лав. Так вопраз пішов, що не можна виховати, а? Опять, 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 Людожар пришел! Хватит меня, что тримайте его за зубы! Ой, давайте там пирья, э, буси, зеркало, я задобрить! Дайте ему помочь! Ой, ой, я он грудна! Нецивилизованная скотина! Тьфу ты! Смотреть больно! А деньги кому? А? Что ты это он? Не очень похож на людо Что-то у нас кто-то опять дурак. Целю дает трансформер! И маскуется под австралийского библиотекаря. В Австралии психомиллионы. Проверим. Банч-стребаи! Целю до когда мы в Австралии снимали эротический сериал Два капитана, вот тогда были теплые дружественные обеды. Это когда мы дружно съели капитана Кука! Я вам денежку принес за программу наперед! Тину Дашель! Нас своей гнилой копеечкой в жерудок не заманишь! Дымиться все! Это его бумеранг! Покажу! Сейчас вернется! строя. Продолжаем шоу! Ча-ча-ча! <laughs> Итак, продолжаем петь нашу восточную прерию! Сейчас вы увидите специального корреспондента на Индии, где он чухает слонов за козьоные гроши. Ой, ой, я же забыл сесть Потому бо мы хватили дуже чисто <связать> <связать> О! Зараз буде велике хватирство. Я дуну у дудку и появится новини від Шандоровича. <связать> Эй! Народные Народный если взять верблюда и зарыть в землю, то он становится лошадью. Как говорится, Горбатова тут же исправляет могила. Внимание, опасность! Никогда не считайте деньги на болоте! Может, жаба задавить. В мире животных, вы знаете, в Австралии закрыты все зоопарки, потому что животные плохо размножались в неволе. Чтобы размножаться, они ходили у город. <с> Самая опасная профессия в Индии – это дворник. Там змеи всегда прикидываются шлангами. спонсор! Покисняв копієчко вижмиш так сопнеш, як свиняв в галанті ріях. Дідушку принес. Ай, помогите, здержите цього людина бо я його боюся. Пограйся в буси, тетріс. Ой, де той спонсор! Мабуть, пішов на біржу. Ну, в карти пограть. Что-то людей становится все меньше и меньше. У нас что, сокращение штата? Ой, шо Оператор, ты что, голову теряешь? А ну, прочуй давай! Бог костей не соберешь! А -а -а -а. Ты чё дразнишься? Ух ты! А я не знаю, что умею так медитировать. Что? А! <св> Итак, друзья мои, зараз мы попасть сюжет про тебя. <св> <С1> а -а -а! Ты шурабоч, Ты что, Ты Ты что, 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 и там зараз побачит и замечательный сюжет про снежных людей, которые живут у дуплях с твоими снежными бабами и рублят им саклю. И <плодил> там дивится сюжет про тебе и замечательных снежных людей. <плодил> А я тоже не А вы, грощики принесли? Ай! Ух ты! Ну ты нашему спонсору пальцы в рот не поклади! Что ты делаешь? Дай сюда! Давайте сериал, я пока еще отвлекать его буду! Николай Васильевич Гоголь хорошо помнил пожар Москвы 12 -го года. Куда он еще младенцем приехал за чернилами для творчества? Там в него без ордера и вселился мятежный дух пиротехника. Для начала он сжег у Толстого третий том трудовой книжки «Война, мир и любовь». Поэтому графу заплатили только за войну и мир, а всю свою нерастраченную любовь он обрушил на Гоголя. Гоголь пришил себе новое ухо и переключился на ноты. У глухого, дремучего композитора Бетховена он сжег польку, бабочку и концертный фраг после этого добродушный Бетховен познакомил великого писателя с устройством рояля изнутри. Когда великий русский художник Левитан отлучился во двор его императорского величества за тюбиком, Гоголь сжег его гениальную картину. Грачи прилетели опять. От этого потрясения Мелевитан разучился рисовать и начал работать диктором Гоголеву. За страдания Гоголя все регулярно уважали и прятали от него все, что плохо лежит и хорошо горит. Гоголь был спокоен за свой творческий метод, так как до изобретения огнетушителя оставалось еще сто лет. you <laughs> Хорошо, что ноги у него. А интересно, чьи же это ноги? Не забываемая была программа. А який спонсор? Ай, крути! На ходу мені ноги отєл. І правильно, спонсора ноги кормит. Ой, а хто зрікає, що буде? будет? Давайте ведучого! До побачення! Я пустелі, вони ніколи не бачив. <зум> Змийся. На цьому наш австралійський гідна хідна І я сказав, і звісний ревізор. Ой, якщо спочатку вилетів бумирен, то в кінці він повинен вистрілити. <зум> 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 Добрий вечір. Здравствуйте. Починаємо шоу Ха-ха-ха-ха! А. Так кому деньги сдавать, а?